В Амурске вновь зажгли Цветаевский костер. Это такой ритуал воспоминания великой русской поэтессы 19 века Марины Цветаевой. Также амурчане читали произведения как собственного сочинения, так и Марины Цветаевой. Подробности события смотрите далее. Цветаевские костры на протяжении 36 лет объединяют по всему миру любителей творчества Марины Цветаевой. Первый костер был зажжен в Тарусе, а в Амурске в этом году на берегах Амура Цветаевские костры прошли в 21 раз. Их начали проводить с октября 2001 года благодаря Александру Реутову, который в этом году, к сожалению, не смог присутствовать. Это уже стало традицией, оно собирает любителей поэзии. Потому что поэзия Цветаевой, она объединяет всех, объединяет души людей. И сейчас, сегодня, мы почитаем любимые стихи Цветаевой, почитаем любимые стихи свои. Великая русская поэтесса 19 века Марина Цветаева родилась в 1892 году в Москве. В этом году исполнилось 130 лет со дня рождения Цветаевой. Первые стихи она сочинила уже в 6 лет, а первый сборник стихов издала в 18, чем сразу обратила на себя внимание известных поэтов. Их родовое поместье, как уже говорилось, было в Тарусе. То есть где жил их отец, известный музеевед, и где, собственно говоря, сейчас находится их музей. Вот, музей Марины Ивановны Цветаевой. Послушать любимые стихи и пообщаться всегда очень сближает и обогащает присутствующих. Поэзия Марины Цветаевой стала неотъемлемой частью всеобщей человеческой культуры. Такие костры теперь зажигают по всему миру. Женился в 30 лет на девушке 18-летней. Пошли осуды, пересуды, сплетни, и что он мне нашел, и ничего мне нет. На взгляд чужой, придирчивый и строгий, она и прям была нехороша. Какой-то длиннорукий, длинноногий утенок гадкий, робкая душа. Что он, мой друг, в ней для себя открыл? За что ее среди других приметил, никто не знал. Но он ее любил. Вечная любовь. Как сложится судьба, никто не знает. Что заберет она, а что удастся ему. Жить надо с верой на лучшее и не бояться в жизни перемен. Любовь – такое странное понятие, оно то радость нам несет, а то печаль, то с нежностью раскроет все объятия, то грубо в бездну бросит. Жаль. Пусть будет мир на всей планете, пусть никогда не плачут дети от взрывов, грохотов снарядов. Нам нужен мир. Войны не надо. Повторите со мной вместе. Нам нужен мир. Войны не надо. Пистолета с венцом. Мужчины, мужчины, мужчины к барьеру вели под лицом. Мужчины, мужчины, мужчины к барьеру вели под лицо. А женщина, женщина будет, и мать, и сестра, и жена. Уложит она и разбудит, и даст на дорогу вина. Проводит и мужа, и сына, обнимет на самом краю. Мужчины, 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 вы слышите песню мою. После того, как все желающие выступили у открытого микрофона и прочитали стихотворение, зажгли Цветаевский костер. Спустившись к костру, первостроитель города Виктор Петрович Комаров поднес факел к приготовленным заранее дровам, и огонь тут же вспыхнул. Цветаевский костер. Спасибо. Гори, не догорай, мы через год опять придем. Ты верь и ожидай. Затем учащиеся по традиции спустили по течению реки осенние цветы.